По колонаде, на которой мы сейчас находимся, было выделено с бюджета города суммы 1 миллион гривен. Значит, на эти деньги мы выполнили замощение тротуарной плиткой. Это 3000 метров квадратных мы положили плитки, плюс сделали колонаду, плюс полностью реконструировали лестницу в, непосредственно в сам парк. По фонтану покровскому... У нас назывался объект реконструкция фонтана Покровский с благоустройством. Значит, на сам фонтан было потрачено около 300 тысяч гривен. и замощение тротуарной плиткой, освещение э, и так далее. Ну, то, что связано с благоустройством, там порядка 400 тысяч гривен. На фонтан, который э, дружбы народов... На благоустройство фонтана порядка 600 тысяч гривен и непосредственно сам фонтан где-то порядка 750 тысяч гривен. На памятник лушпы то, что выполняли мы работы, мы там в основном, точнее не в основном, а 99% занимались укладкой тротуарной плитки, там порядка 600 тысяч.